Александр Сергеевич Пушкин исполняет Ани Мадатова «Лукоморье дуб зеленый». Лукоморье дуб зеленый, толкает цепь над убитом, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песен заводит, налево сказку говорит, там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведанных дорожках следы невиданных сырей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полный, там о заре прихлынут волны. На брег песчаный и пустой, и тысячи видений прекрасных чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдунь несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабой Ягой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел. И кот ученый своим мне сказал.